Запад грозит, Россия улыбается. Кто на самом деле в панике? Новости по-русски. Запад решил снова поиграть мускулами. Дональд Трамп, вернувшись в Белый дом, пообещал России побольше проблемы и заявил, что спас ее своим появлением. Казалось бы, должен быть последовать резкий ответ, но в Кремле выбрали другую стратегию. Пресс-секретарь Путина спокойно напомнил, у каждой страны свои интересы, и Россия свои защищать умеет. В Китае это оценили быстро, назвали ответ Москвы хитрым ходом, потому что вместо истерик холодная дипломатия, вместо угроз действия. И вот действия действительно интересные. Пока в Вашингтоне говорят, в Москве выставляют Финляндии многомиллиардный счет. За что? За отказ от совместного атомного проекта. Финны думали, забудем, а мы в суд. И не просто в суд, а с такими доказательствами, что даже в Хельсинки уже шепчутся, лучше бы нам не трогать Россию. Да, и как трогать, если сама Финляндия раньше кормилась с российского рынка, а теперь и границу перекрыли, и контракты порвали. Итог. Репутационные убытки, убитая экономика и еще огромный долг перед Россией. Запад смотрит и думает, а может все-таки не стоило? Но пока одни только думают, Германия действует, точнее делает вид. Канцлер Фридрих Мерц вышел на трибуну и воскликнул, теперь никаких ограничений по дальности орудия для Украины. А через пару часов его же вице-канцлер заявляет, а мы вообще не в курсе, что такое он сказал. В Кремле долго не молчали, но не стали кричать, просто покрутили пальцем. Вот уровень европейской дипломатии. Министр иностранных дел Лавров не удержался от сарказма. Сначала грозят, потом отыгрывают назад. Если ракеты долетят до нас, Берлин точно не обрадуется. Что в итоге? Россия действует последовательно. Не по эмоциям, не по твитам, а по стратегии. Запад мечется, то угрожает, то отказывается от своих же слов. Финляндия в долгах, Германия в путанице, США в эпатажных шоу. А Москва в игре. Холодной, уверенной, с расчетом на победу. А вы как считаете, друзья, кто здесь действительно играет с огнем, а кто просто тушит этот цирк? Пишите ваше мнение в комментариях, жмите сердечки, подписывайтесь на канал. Всем добра!